Приехали на наш объект. Это двухкомнатная квартира, находится она на Береговой. Это у нас коридор. На полу у нас лежит ламинат в коридоре. Потолки натяжные, везде по периметру багет потолочный. Эту перегородочку мы собрали. Здесь у нас получилась кладовая. Сейчас пока тут инструмент лежит. Сейчас мы будем уборку делать и все вывезем, будет чистота, порядок. Так, с коридора у нас кухня. На кухне также ламинат. Стены у нас все подготовлены под покраску. Это у нас рабочая зона. Здесь будет стоять кухня. Здесь у нас ванная комната. Шкафчики стоят. Все из керамогранита. Раковина. Стиралка. Бойлер. Здесь будет стоять для глажки что-то. То есть вся квартира у нас сделана в малярке. То есть мы стены подготовили под покраску и покрасили. Здесь также у нас потолочки, карнизы. Стены покрашены. Кондиционер уже стоит. Багет для штор повесили. Это наш туалет. Также он выполнен весь из керамогранита. Гигиенический душ. Также здесь шкафчики, мойка. И еще одна комната. Сейчас мы полы все помоем и будем сдавать объект.